По подаче воздуха здесь мы сразу видим подачу воздуха в виде зажимного барашка, скажем так. И вторая подача воздуха осуществляется при помощи открывания дверцы колосника. Интересное решение в том, что это не совсем подача воздуха просто на горение. Она немного необычно реализована, но это мы покажем чуть позже. Печь стоит на небольших ножках. Высота от пола до нижней части печи, вот этого краешка, 15 сантиметров. Стекло здесь стало чуть больше, чем у коллег, скажем так. Диагональ, не соврать бы, на глаз где-то 23-24 сантиметра. Стеклышко небольшое, по периметру дверцы стекла проложен термостойкий шнур, 4 металлических язычка их держит.